Добрый день, дорогие друзья! Меня зовут Анна Пешкова. Я директор салона в Митино, который расположен по адресу улицы генерала Белобородова, дом 11 и является самым первым салоном компании «Домотехника» в городе Москва. В нашем салоне для ценителей тепла и уюта представлена широкая линейка каминов, печей и аксессуаров от ведущих мировых производителей. Сегодня я расскажу вам об известнейшей итальянской компании «Дилкамин». С 1963 года компания зарекомендовала себя как лидер в сегменте производства пеллетных и дровяных систем отопления. Вся продукция изготавливается на 6 заводах, расположенных в Европе. На сегодняшний момент компания «Дилкамин» вкладывает значительные средства в улучшение своего производства, увеличение его надежности, экологичности и экономичности. Достижение всех этих целей подтверждаем и мы, как эксклюзивные представители «Дилкамина» в России. Выбирая из многочисленного ассортимента нашей компании герой сегодняшнего ролика, я не случайно остановилась именно на этой компании «Дилкамин». Сейчас я нахожусь возле камина именно этого итальянского производителя, который называется «Карусель». Этот действующий камин установлен в нашем салоне уже более 10 лет, и все это время он создает особую атмосферу уюта и тепла в нашем салоне. Сейчас я продемонстрирую вам, как ведет себя данная модель спустя десятилетия эксплуатации и отвечает ли она изначально заложенным в нее характеристикам. Наш камин – это замечательная модель, и хочется особо отметить, что его можно использовать для установки как в виде угловой модели, так и пристенной или фронтальной. Художественное обрамление выполнено из мрамора, слоновой кости и мозаичного травертина. За счет использования натуральных материалов фактура обрамления выглядит очень приятной и теплой на ощупь, где каждая плиточка имеет свой индивидуальный рисунок и оттенок. Размер камина модели «Карусель» составляет 107 на 38 на 139 сантиметров. Основную часть данного камина занимает керамическое стекло топки моноблока и «Дилкамин». Дровяная топка «Стайл» имеет 3 корпуса, 2 из которых мы сейчас не видим и один рассмотрим чуть позже. Внешний корпус выполнен из высококачественной анодированной стали, второй корпус выполнен из котловой стали, герметичной, и третий корпус внутренний выполнен из полностью чугуна, где чугун между собой скреплен не жестко, что дает возможность при расширении ему не деформироваться. Внутренняя футировка имеет вертикальные ребра по всей поверхности, что увеличивает теплоотдачу. На задней стенке мы видим с вами перфорацию, которая позволяет поступать воздуху на вторичный дождик дымовых газов. Данная топка оснащена подъемным механизмом вверх. Обеспечивает особо мягкое и бесшумное открывание дверцы, благодаря дополнительно встроенным противовесам для балансировки. Также данная топка имеет возможность открывания двери в сторону. Необходимо отметить о высоком коэффициенте полезного действия данного камина, который составляет 76%, и о том, что у этого камина верхнее подключение с диаметром 200 мм. Давайте подробнее рассмотрим процесс горения в данном камине. Для этого мы приступим к его растопке. Хорошо виден вторичный дождик дымовых газов, которые попадают по задней стенке в камеру горения. Оснащение топки позволяет регулировать подачу воздуха в камеру горения. С помощью этих регуляторов мы можем или подавать воздух на горение, или прекратить подачу его. Мы с вами рассмотрели модель «Карусель» итальянского производителя «Дилкамин». Как вы видите, и по внешнему виду, и по процессу его работы, он совершенно не поменял своих качеств за столько лет эксплуатации. Я приглашаю вас в компанию «Домотехника» по адресу город Москва, улица генерала Белобородова, дом 11. А также подробную информацию вы можете узнать на нашем сайте kamin.ru. Удачных покупок вам и хорошего настроения. До встречи в салоне Митино.